Всем привет! Подарили мне вот такую зипу. Сейчас хочу показать вам с ней один прикольный трюк. Видим вот зипу. Даю на скру. Когда еще-то бензин не купил для зипа. Так как же делать этот фокус? То есть берем вот так вот. Зипа, 2 пальца сверху. Вот этот один снизу. И петельку с этой стороны. И начинаем. И у нас открывается. Может, довольно эффектно. Как я делаю? Держим вот так вот наш зип и сводим пальцы вниз. Таким образом у нас эта крышка открывается. Покажу еще раз. И вот так она открывается. Так, здесь еще вторая зипа. Такая вот. Что-то написано. Она уже немного потолще, чем вот это вот, при сравнении. С этой зип происходит то же самое. Получилось. Так. Ну, видимо, это получается очень легко. У меня трюк получился с первого раза. Такая вот блестящая поверхность. Хочется прикольный зип. Затравлю бензин. Заправляю. Бывает такое, когда вот так вот делаешь, вот это вот из инсерта, как называется, эта часть улетает. Нужно вот так делать. Делаем еще раз. На этом заканчивается сегодня видеоурок. Всем спасибо за внимание. Всем пока.